Портрет. Фанатская работа, да? Да, это вообще моя любовь. Тут много факторов сошлось. Мира, моя собака, которая сейчас у родителей до сих пор, потому что здесь нельзя с собаками. Вот, и я уже надеюсь через какое-то время купить квартиру и забрать ее, наконец-таки, себе. Но пока батя с ней счастлив, все хорошо. Но она очень скучает. Периодически езжу, больше даже не к родителям, а к ней. Я очень люблю собак. Много лет мечтал о мопсе именно. И я вот когда ее приобрел, я был просто безмерно счастлив. Мопсы, наверное, храпят, как не в себя. Храпят, пердят, все делают. Но они иногда задыхаются, такие просто вот так вот. И ты такой, блядь, что с тобой? Ну-ка, тихо, не умирай, пожалуйста.